Абсамат Масалиев был человеком старой закалки. Из тех партийных руководителей, которые считали, что слово «принцип» важнее слова «карьера». Когда в 1985 году Михаил Горбачев начал свою перестройку, большинство республиканских лидеров поспешили перестроиться вместе с Москвой. Они меняли риторику как перчатки, клялись в верности новому курсу и с энтузиазмом рапортовали о демократизации. Масалиев же вел себя иначе. На закрытых совещаниях в Кремле, когда другие первые секретари наперебой хвалили гласность и ускорение, он молчал. А когда его спрашивали напрямую, отвечал коротко и жестко. «В Киргизии мы строим социализм, а не базар». Эта фраза, произнесенная в присутствии самого Горбачева весной 1987 года, была записана в протокол и подчеркнута красным карандашом. Рядом кто-то из аппарата ЦК сделал пометку: «Обратить внимание, возможное сопротивление курсу». С этого момента Масалиев попал под особый контроль Москвы, хотя сам он, возможно, даже не подозревал, насколько пристально за ним наблюдает. Что делает человека неудобным для власти? Иногда это не громкие заявления и не открытое противостояние, а нечто более опасное. Внутренняя несгибаемость, неспособность играть по новым правилам, когда старое еще формально никто не отменял. Масалиев был именно таким. Он не брал взяток в эпоху, когда коррупция в республиках стала нормой жизни. Он не назначал родственников на ключевые посты, когда клановость превратилась в основу управления. Он не заискивал перед Москвой, когда умение угодить Кремлю стало главным карьерным навыком. Бывший инструктор отдела ЦККПЦЦ по национальным вопросам вспоминает: когда Масалиев приезжал в Москву, он не ходил по кабинетам с подарками, не устраивал банкеты для нужных людей, не просил аудиенций у влиятельных секретарей. Он приходил на совещание, говорил то, что считал нужным, и уезжал обратно в Фрунзе. Для аппарата это было дикостью, его считали гордецом, а гордость в Кремле никогда не прощали. Но была ли это просто гордость или осознанная позиция человека, который понимал: новая Москва требует не руководителей, а марионеток? К концу 80-х годов Горбачев столкнулся с проблемой, которую не предвидел ни один теоретик перестройки. Национальные республики начали выходить из-под контроля. В Прибалтике требовали независимости, на Кавказе вспыхивали конфликты, в Средней Азии нарастало недовольство Москвой. Кремлю нужны были управляемые лидеры в республиках, люди, которые могли бы сдерживать национальные движения, но при этом оставаться абсолютно лояльными центру. Масалиев в эту схему не вписывался. Он был лоялен Советскому Союзу, но не лично Горбачеву. Он был готов защищать интересы Киргизии, но не ценой предательства собственных принципов. И самое опасное — он пользовался реальным авторитетом среди киргизской партийной элиты, что делало его практически несменяемым обычными аппаратными методами. Весной 1989 года в Кремле состоялось закрытое совещание, на котором обсуждалась кадровая ситуация в национальных республиках. Согласно воспоминаниям одного из участников, Горбачев лично назвал 3 фамилии руководителей, которые не соответствуют духу перестройки. Масалиев был в этом списке. Но как избавиться от республиканского лидера, который формально не совершил никаких ошибок и не дал повода для отставки? Ответ пришел неожиданно и страшно — через межнациональный конфликт. В июне 1990 года в Волжской области вспыхнули столкновения между киргизами и узбеками. Официальная версия гласила: конфликт возник из-за земельного спора, из-за нехватки жилья, из-за бытовых противоречий. Но те, кто находился в эпицентре событий, рассказывают другую историю. Бывший сотрудник КГБ Киргизской ССР, согласившийся дать интервью только на условиях анонимности, утверждает: за 2 недели до начала беспорядков в Вож прибыла группа людей из Москвы. Они не представились, не отчитывались перед местным КГБ, действовали автономно. Мы знали, что они встречаются с определенными людьми, раздают деньги, распространяют слухи. Когда начались погромы, эти люди исчезли из города за 1 ночь, словно их и не было. Совпадение? Или спланированная провокация, призванная дискредитировать Масалиева и показать его неспособность контролировать ситуацию в республике? Почему центральное телевидение так оперативно освещало события в Аше,
словно съемочные группы заранее знали, где и когда начнется насилие. И почему Горбачев, обычно медливший с решениями, на этот раз отреагировал мгновенно, введя чрезвычайное положение и фактически отстранив Муссалиева от управления республикой. Пока Ош горел, в Москве готовили документы. Приказ номер 154, подписанный в управлении кадров ЦК КПСС 23 июня 1990 года, содержал детальный план кадровых изменений в руководстве Киргизской ССР. Этот документ никогда не публиковался, но его содержание стало известно благодаря утечке из архива. В приказе черным по белому было написано: учитывая неспособность первого секретаря ЦК Компартии Киргизии товарища Муссалиева А.М. обеспечить стабильность в республике и предотвратить межнациональные столкновения, рекомендовать Политбюро ЦК КПСС рассмотреть вопрос о его замене на более гибкого и управляемого руководителя. Обратите внимание на формулировку: не компетентного, не опытного, а именно управляемого. Кремль больше не скрывал, чего хочет от республиканских лидеров. Но самое интересное было в приложении к приказу. Там содержался список из 7 кандидатов на пост первого секретаря. Все 7 были людьми, которых Москва считала своими. Все имели связи в Кремле, все были готовы на компромиссы. Муссалиев об этом списке узнал случайно, от одного из своих людей в аппарате ЦК. Его реакция была неожиданной. Он не стал бороться за кресло, не стал интриговать, не поехав в Москву выяснять отношения. Он просто продолжал работать, словно ничего не произошло. Была ли это наивность или осознанное решение не играть в грязную игру? Летом 1990 года Муссалиев оказался в ловушке, из которой не было выхода. Если он жестко подавит беспорядки в Оше, его обвинят в применении силы против народа, в нарушении прав человека, в отступлении от принципов гласности. Если он будет действовать мягко, его обвинят в слабости, в неспособности управлять, в потере контроля над ситуацией. Москва создала идеальную ситуацию, где любое решение киргизского лидера работало против него. И Муссалиев это понимал. В одной из бесед с близкими соратниками, которая стала известна много лет спустя, он сказал: «Они хотят, чтобы я ушел сам или дал им повод меня убрать. Но я не уйду, пока не сделаю все, что могу для республики. А повода не дам, потому что работаю по закону». Эти слова оказались пророческими. Муссалиев действительно не дал формального повода для отставки. Но Кремлю формальные поводы уже были не нужны. Началась эпоха, когда решения принимались не на основе законов, а на основе политической целесообразности. Осенью 1990 года в Москве появился новый термин — кадровая ротация в национальных республиках. За этим бюрократическим эвфемизмом скрывалась простая вещь — замена неугодных руководителей на лояльных. Муссалиев был в числе первых кандидатов на ротацию. Но проблема заключалась в том, что формально снять его было не за что. Он не нарушал партийную дисциплину, не совершал экономических преступлений, не был замешан в коррупционных скандалах. Более того, несмотря на ошские события, он сохранял поддержку значительной части киргизской партийной номенклатуры. Тогда в Кремле решили действовать иначе, через создание альтернативного центра власти в самой республике. В Фрунзе начали приезжать эмиссары из Москвы, которые встречались с амбициозными партийными функционерами, обещали им поддержку центра, намекали на возможность карьерного роста. Формировалась группа, которая должна была изнутри подорвать позиции Муссалиева. Один из участников тех событий, занимавший в то время пост секретаря обкома, вспоминает: «Нам говорили, Москва хочет перемен, Горбачев недоволен Муссалиевым. Пришло время новых людей. Обещали должности, связи, ресурсы. Многие поддались. Я тоже чуть не поддался, но потом подумал, а что будет, когда Москва решит, что и мы стали неудобными?» Этот вопрос оказался ключевым, но задали его себе немногие. К концу 1990 года ситуация достигла критической точки. Муссалиев формально оставался первым секретарем, но реальная власть ускользала из его рук. Решения, которые он принимал, саботировались на местах. Люди, которым он доверял, один за другим переходили на сторону оппозиции. Москва открыто поддерживала его противников, приглашая их на совещания в Кремль, давая им трибуну на центральном телевидении, создавая образ новых лидеров Киргизии.
Масалеев оказался в положении капитана корабля, команда которого готовит мятеж, а владелец судна уже договорился с мятежниками о новом капитане. Но он не сдавался. В январе 1991 года на пленуме ЦК Компартии Киргизии Масалеев выступил с речью, которая стала его политическим завещанием. Он говорил о принципах, о верности делу, о том, что руководитель должен служить народу, а не Москве. Он не называл имен, не обвинял конкретных людей, но каждый в зале понимал, о ком и о чем идет речь. Стенограмма этого выступления исчезла из архивов, но те, кто присутствовал, запомнили главную фразу. «История рассудит, кто был прав. Те, кто сохранил честь, или те, кто выбрал выгоду». Через 3 месяца Масалеев был смещен с поста первого секретаря. Формальная причина — по собственному желанию в связи с переходом на другую работу. Реальная причина была известна всем, но никто не решался произнести ее вслух. Что происходит с человеком, когда он понимает, что система, которой он служил всю жизнь, предала его? Масалеев после отставки не давал интервью, не писал мемуаров, не жаловался на несправедливость. Он просто исчез из публичного пространства, словно его и не было. Но те, кто знал его лично, рассказывают, он не сломался. Он продолжал жить по тем же принципам, которые исповедовал во власти. Не брал денег за консультации, хотя многие предлагали. Не торговал связями, хотя связи у него остались. Не мстил тем, кто его предал, хотя возможности для мести были. Один из его бывших соратников вспоминает разговор, который состоялся через год после отставки. Я спросил Абсамата Масалеевича, не жалеет ли он о том, что не пошел на компромисс с Москвой, не сыграл по их правилам. Он посмотрел на меня и сказал: «Если бы я пошел на компромисс, я бы сохранил должность, но потерял бы себя. А я выбрал остаться собой». Эти слова объясняют многое. Масалеев был из тех людей, для которых внутренняя целостность важнее внешнего успеха. Но могла ли такая позиция быть жизнеспособной в эпоху, когда рушились все старые ценности и правила? Интересно, что после распада СССР многие из тех, кто активно участвовал в смещении Масалеева, сами оказались на обочине политической жизни. Москва, получив то, что хотела, быстро потеряла интерес к своим ставленникам в бывших республиках. Обещания, данные в Кремле, оказались пустыми. Карьеры, построенные на предательстве, рухнули вместе с Советским Союзом. А Масалеев, которого считали проигравшим, сохранил то, чего не смогли сохранить его противники — уважение. Не власть, не деньги, не связи, а именно уважение тех, кто знал настоящую цену человеческому достоинству. Бывший депутат Верховного Совета Киргизской ССР рассказывает. В 90-е годы, когда в республике началась чехарда с президентами и правительствами, когда каждый новый лидер обещал золотые горы и не выполнял обещаний, многие вспоминали Масалеева. Говорили: вот был руководитель, который не обещал невозможного, но делал то, что обещал. Который не воровал, не врал, не предавал. Таких больше не было. Почему же тогда его сместили? Может быть, именно потому, что таких больше не было? Может быть, новой эпохе нужны были другие люди? Более гибкие, более циничные, более готовые к компромиссам? Существует документ, который проливает свет на истинное отношение Кремля к Масалееву. Это служебная записка из аппарата ЦКК ПЦЦ, датированная мартом 1991 года, то есть сразу после смещения киргизского лидера. В записке, адресованной одному из секретарей ЦК, анализируются итоги кадровых изменений в Киргизии. Там есть примечательная фраза: «Товарищ Масалиев был снят не за профессиональную непригодность, а за идеологическую несовместимость с новым курсом партии». Его принципиальность, которая в другое время считалась бы достоинством, в условиях перестройки стала помехой. Обратите внимание, не некомпетентность, не ошибки в работе, а идеологическая несовместимость. Другими словами, Масалеев был наказан за то, что остался верен тем принципам, которым его учила сама партия. Парадокс? Или закономерность эпохи, когда старые ценности объявлялись устаревшими, а новые еще не сформировались? Автор записки, кстати, через 2 года сам был уволен из аппарата ЦК в связи с реорганизацией.
Система пожирала своих детей с удивительной последовательностью. Но вернемся к той самой папке с грифом «Совершенно секретно», которая была найдена в 1991 году. Что могло быть на тех 3 вырванных страницах? Бывший архивист, который первым обнаружил досье, высказывает осторожное предположение. Судя по нумерации, вырваны были страницы с 23 по 25. Это как раз тот раздел, где должны были быть материалы о подготовке к смещению Мосалиева. Возможно, там были имена тех, кто непосредственно организовывал операцию. Возможно, там были документы, компрометирующие высокопоставленных лиц. А может быть, там было что-то еще более важное. Доказательство того, что ошские события были спровоцированы намеренно. Эта версия выглядит фантастической, но она объясняет многое. Зачем еще понадобилось уничтожать документы в последние дни существования СССР, когда все архивы и так были обречены на рассекречивание? Что там было такого, что не должно было стать достоянием истории даже спустя десятилетия? Для первого интервью за 35 лет бывший начальник личной охраны Мосалиева согласился встретиться в небольшом кафе на окраине Бишкека. Человек преклонных лет, с натруженными руками и внимательным взглядом, он долго молчал, прежде чем начать говорить. Я дал себе слово никогда не рассказывать о том, что видел и слышал, работая рядом с Абсаматом Мосалиевичем. Но сейчас, когда почти все участники тех событий ушли из жизни, когда история переписывается заново, я понял. Если я не расскажу, правда умрет вместе со мной. Его рассказ открывает такие детали последних месяцев Мосалиева на посту первого секретаря, которые заставляют по-новому взглянуть на всю историю. Оказывается, Мосалиев знал о готовящемся смещении задолго до того, как оно произошло. Знал, но не предпринимал никаких шагов для защиты своей позиции. Почему? Он говорил мне, если я начну бороться за кресло, я стану таким же, как они. А я не хочу становиться таким. Пусть лучше уйду, но уйду с чистой совестью. Наивность или высшая форма политической мудрости? Бывший охранник рассказывает о деталях, которые не попали ни в какие официальные документы. О том, как в последние недели перед отставкой Мосалиев каждый вечер допоздна сидел в кабинете, разбирая бумаги. Не уничтожал, именно разбирал. Раскладывал по папкам, готовил к передаче преемнику. Он хотел, чтобы тот, кто придет после него, получил все в полном порядке, чтобы не было хаоса, чтобы работа не остановилась. Он думал о республике, а не о себе. О том, как за неделю до смещения к Мосалиеву приезжал эмиссар из Москвы с предложением уйти по-хорошему, получить почетную должность в центральном аппарате, сохранить лицо. Мосалиев отказался. Он сказал: «Я не торгую должностями. Если Москва считает, что я не справляюсь, пусть снимает официально, через партийные органы. Но я не буду участвовать в спектакле». Эмиссар уехал ни с чем, а через 3 дня в республиканской газете появилась статья с критикой консервативных методов руководства. Началась публичная травля. Самое поразительное в рассказе охранника — это описание последнего дня Мосалиева в должности. Утром 31 марта 1991 года он пришел в свой кабинет, как обычно, в 8 часов. Разобрал почту, провел несколько совещаний, принял посетителей. В обед ему позвонили из Москвы и сообщили, что Политбюро приняло решение об его освобождении от должности. Мосалиев положил трубку, посидел несколько минут в тишине, потом позвал секретаря и продиктовал заявление об уходе по собственному желанию. Вечером он собрал личные вещи, их оказалось на удивление мало, всего одна небольшая коробка, и вышел из здания ЦК. У входа его ждала машина охраны. Я спросил, куда ехать. Он сказал: «Домой». Я спросил, нужна ли завтра машина. Он сказал: «Нет, завтра я уже не первый секретарь. Мне не положена служебная машина. Я поеду на автобусе, как все». И он действительно на следующий день поехал на автобусе. Бывший первый секретарь ЦК Компартии Республики. Человек, который еще вчера управлял регионом с населением в несколько миллионов, стоял на остановке в очереди за билетом. Кто-то из прохожих узнал его, хотел уступить место в автобусе. Мосалиев отказался. «Я теперь такой же, как вы. Никаких привилегий». Можете ли вы представить себе современного политика, который так поступил бы?
Охранник рассказывает еще одну деталь, которая многое объясняет. Через месяц после отставки к Масалиеву домой пришел человек из нового руководства республики. Передал конверт. Там была крупная сумма денег и записка. «За годы работы на благо республики. С уважением». Масалиев вскрыл конверт, посчитал деньги, положил обратно и вернул посыльному. «Передайте, что я работал не за деньги, а по убеждению. И если кто-то думает, что меня можно купить задним числом, он ошибается». Посыльный ушел смущенный, а Масалиев сказал жене: «Видишь, они даже не понимают, что есть вещи, которые не продаются». В эпоху, когда все продавалось и покупалось, когда партийные билеты меняли на доллары, а принципы на должности, такая позиция оказалась анахронизмом. Но была ли она анахронизмом или, наоборот, единственно возможным способом сохранить человеческое достоинство в бесчеловечное время? Бывший охранник заканчивает свой рассказ словами, которые звучат как приговор целой эпохи. «Я охранял многих людей во власти, и до Масалиева, и после него. Видел, как они приходят к власти с горящими глазами и уходят с набитыми карманами. Видел, как они клянутся в верности народу и предают при первой возможности. Масалиев был единственным, кто пришел с принципами и ушел с принципами. Он ничего не украл, никого не предал, ни разу не солгал. И именно за это его и убрали. Потому что такие люди опасны для системы, которая держится на воровстве, предательстве и лжи». Эти слова были произнесены тихо, почти шепотом, но в них была такая убежденность, что возразить было невозможно. Человек, проработавший в охране больше 30 лет, видевший власть изнутри, знал, о чем говорит. И его свидетельство ценнее любых официальных документов, потому что это свидетельство очевидца, который не имеет причин лгать. Но вернемся к вопросу, который остается без ответа. Кто конкретно стоял за смещением Масалиева? Горбачев лично? Или это была инициатива кого-то из его окружения, которую генеральный секретарь просто одобрил? Существует версия, что ключевую роль в этой операции сыграл один из секретарей ЦК КПЦЦ, курировавший национальные республики. Этот человек, по свидетельствам современников, считал Масалиева пережитком брежневской эпохи и активно лоббировал его замену. Именно он, согласно некоторым источникам, инициировал создание той самой папки с грифом «Совершенно секретно». Именно он собирал компромат на киргизского лидера. Именно он координировал действия оппозиции в республике. Но доказательств этому нет. Только слухи, воспоминания, косвенные свидетельства. Сам этот секретарь ЦК умер в начале 2000-х годов, не оставив мемуаров и не дав ни одного интервью о тех событиях. Случайность? Или осознанное желание унести тайну в могилу? Есть в этой истории один эпизод, который заслуживает особого внимания. В конце 1989 года, за несколько месяцев до Орских событий, в Фрунзе тайно прилетел человек из Москвы. Он не был официальным представителем Кремля, не значился ни в каких протоколах, не встречался с руководством республики. Самолет приземлился поздно вечером, гость провел ночь в закрытой правительственной резиденции, а утром улетел обратно. О его визите знали только несколько человек из ближайшего окружения Масалиева. Один из них, бывший помощник первого секретаря, спустя годы рассказал об этой встрече. Оказывается, таинственный гость был никем иным, как представителем одной из влиятельных группировок в Политбюро. Той самой группировки, которая считала перестройку Горбачева слишком радикальной и опасной для страны. Они искали союзников среди республиканских лидеров, людей, которые могли бы противостоять разрушительным реформам. Масалиев был в их списке как один из самых надежных и принципиальных руководителей. Что предложил этот человек Масалиеву? Согласно воспоминаниям помощника, разговор был откровенным и жестким. Гость сказал: «Горбачев разваливает страну. Его окружение состоит из карьеристов и предателей. Нам нужны люди, которые готовы дать отпор, защитить союз. Вы один из немногих, кому мы можем доверять. Если вы согласитесь с нами сотрудничать, мы гарантируем вам поддержку в любой ситуации. Если откажетесь, вы останетесь один на один с Кремлем, а Кремль вас уничтожит». Масалиев выслушал, помолчал и ответил:
Я не буду участвовать ни в каких заговорах. Я партийный человек. И если у меня есть разногласия с генеральным секретарем, я выскажу их открыто на партийном форуме. Но интриговать, плести заговоры, создавать фракции — это не мой метод. Гость попытался убедить его, что речь идет не о заговоре, а о спасении страны. Но Масалеев был непреклонен. Встреча закончилась ничем, таинственный визитёр улетел, а через несколько месяцев началась серия событий, которая привела к смещению киргизского лидера. Этот эпизод многое объясняет. Масалеев оказался между двух огней. С одной стороны, Горбачёв и его команда, которые видели в нем препятствие для реформ. С другой стороны, консервативное крыло партии, которое хотело использовать его в своих целях. Он отказался служить и тем, и другим. Он выбрал третий путь — путь независимости, путь верности собственным принципам. Но в политике, особенно в советской политике конца 80-х, такой путь был равносилен самоубийству. Нельзя было оставаться нейтральным, когда шла война за власть. Нельзя было сохранять принципы, когда все вокруг от них отказывались. Масалеев попытался и проиграл. Но было ли это поражением? Или наоборот, единственной возможной победой в ситуации, когда любой другой выбор означал бы предательство самого себя? Бывший помощник рассказывает еще одну деталь того ночного разговора. Когда таинственный гость уже уходил, он обернулся на пороге и сказал: «Вы совершаете ошибку, товарищ Масалеев. Через полгода вас не будет в этом кресле. А еще через год не будет и самого Союза. Вы могли бы стать одним из тех, кто попытается его спасти. Но вы выбрали остаться в стороне. История вас не простит». Масалеев ответил: «История рассудит, а я буду жить так, чтобы мне не было стыдно смотреть в зеркало». Пророчество гостя сбылось почти полностью. Через 8 месяцев Масалеев был смещен, через 1,5 года распался СССР. Но ошибся ли киргизский лидер, отказавшись участвовать в закулисных играх? Мог ли он что-то изменить, если бы согласился? Или его отказ был единственно правильным решением, потому что спасать страну методами заговора и интриги значит предавать те самые ценности, ради которых эту страну стоило спасать? Существует документ, который проливает дополнительный свет на этот таинственный визит. В архиве КГБ Киргизской ССР сохранилась служебная записка о прибытии в республику неустановленного лица из Москвы. Записка датирована тем самым ноябрем 1989 года и адресована председателю КГБ республики. В ней сообщается, что оперативными средствами установлено прибытие в аэропорт Фрунзе самолета специального назначения, на борту которого находился один пассажир, личность которого не установлена. Пассажир был доставлен в резиденцию номер 3, где провел ночь, после чего убыл тем же самолетом в Москву. Попытки установить личность и цель визита результатов не дали. Под запиской стоит резолюция председателя КГБ. Принять к сведению, дополнительных мер не предпринимать. Почему КГБ, который обычно контролировал каждый шаг любого приезжего из Москвы, в этом случае проявил такую странную пассивность? Кто дал указание не предпринимать дополнительных мер? И что это был за самолет специального назначения, который мог приземлиться в республиканском аэропорту без соблюдения обычных процедур? Ответы на эти вопросы, возможно, находятся в тех самых 3 вырванных страницах из секретного досье. Возможно, там была информация о том, кто именно приезжал к Масалееву той ноябрьской ночью. Возможно, там были записи разговора. КГБ имел привычку прослушивать даже правительственные резиденции. Возможно, там были выводы аналитиков о том, какую роль этот визит сыграл в дальнейших событиях. Но страницы исчезли, и вместе с ними исчезла часть правды о последних месяцах Масалеева у власти. Кто-то очень не хотел, чтобы эта правда стала известна. Кто-то торопливо уничтожал улики в последние дни существования СССР, когда казалось, что все тайны вот-вот выйдут наружу. Кто был этот человек? Сам таинственный визитёр, который не хотел, чтобы его роль в истории стала известна? Или кто-то из окружения Горбачёва, кто опасался, что документы покажут истинную подоплёку смещения Масалеева?
Или сам Масалиев, который даже после отставки имел доступ к некоторым архивам и мог уничтожить компрометирующие материалы, чтобы защитить людей, которые пытались ему помочь. Представьте себе человека в белом халате, который каждую ночь приезжает в правительственную резиденцию через служебный вход, поднимается на 3-й этаж и проводит там 2 часа, после чего уезжает, не оставив ни одной записи в журнале посещений. Этот человек — личный врач Абсамата Масалиева. И то, что он знал о здоровье первого секретаря, могло изменить весь ход событий 1990 года. В архивах 4-го главного управления Минздрава СССР, которое отвечало за медицинское обслуживание партийной элиты, сохранились фрагменты медицинской карты Масалиева. 3 страницы из этой карты были изъяты в декабре 1991 года по распоряжению, подписанному лично министром здравоохранения. Официальная причина изъятия содержит сведения, составляющие врачебную тайну. Но бывший сотрудник архива, который видел эти страницы до их исчезновения, утверждает: там были записи о диагнозе, который Масалиев скрывал от всех, включая собственную семью. Диагнозы, который объясняет многое в его поведении в последние месяцы у власти. Что это была за болезнь? Почему ее скрывали даже после смерти пациента? И самое главное, знали ли в Кремле о состоянии здоровья киргизского лидера, когда принимали решение о его смещении? Бывший врач, согласившийся дать интервью только на условиях полной анонимности, рассказывает историю, которая звучит как медицинский триллер. Весной 1989 года, за год до Орских событий, Масалиев начал жаловаться на сильные головные боли и головокружение. Обследование в закрытой клинике 4-го управления показало серьезные проблемы с сосудами головного мозга. Врачи настаивали на немедленном лечении, возможно, даже на операции. Масалиев отказался. Он сказал: «Если я сейчас лягу в больницу, Москва решит, что я не справляюсь с работой. Меня уберут под предлогом болезни, и это будет выглядеть естественно. Я не дам им такого повода». Врачи пытались объяснить, что речь идет о жизни и смерти, но Масалиев был непреклонен. Он согласился только на медикаментозное лечение, которое можно было проводить тайно, без госпитализации. И следующие 1,5 года, включая критические месяцы 1990 года, он руководил республикой, ежедневно принимая сильнодействующие препараты и скрывая от всех, что каждый день может стать для него последним. Врач вспоминает один эпизод, который произошел в разгар Ошского кризиса в июне 1990 года. Масалиев проводил экстренное совещание с руководством силовых структур, когда у него случился приступ. Резкая боль, потеря ориентации, онемение левой руки. Все признаки надвигающегося инсульта. Масалиев попросил объявить перерыв на 15 минут. Вышел в соседнюю комнату, где его ждал врач с экстренными препаратами. Через 10 минут он вернулся в зал совещаний и продолжил работу, как будто ничего не произошло. Никто из присутствующих даже не заподозрил, что их руководитель только что был на грани катастрофы. «Я умолял его прекратить, хотя бы на несколько дней взять больничный, дать организму отдохнуть», — рассказывает врач. Он ответил: «Сейчас решается судьба республики. Если я уйду на больничный, Москва назначит временно исполняющего обязанности, а потом сделает его постоянным. Я не могу этого допустить». Можете ли вы представить себе человека, который ставит интересы дела выше собственной жизни? Или это была не преданность делу, а упрямство человека, который не хотел признавать поражение даже перед собственным телом? Самое поразительное в этой истории — то, что информация о болезни Масалиева каким-то образом просочилась в Москву. В конце июля 1990 года, через месяц после Ошских событий, в Фрунзе прилетела специальная медицинская комиссия из 4-го управления. Официальная цель визита — плановая диспансеризация руководящих работников республики. Но врач Масалиева знал истинную цель — проверить состояние здоровья первого секретаря и дать Москве заключение о его способности продолжать работу. Масалиев прошел все обследования, показал все анализы. Комиссия составила заключение, копия которого осталась в Республиканском архиве. В заключении было написано: «Состояние здоровья товарища Масалиева А.М.
удовлетворительное. Имеющиеся хронические заболевания компенсированы и не препятствуют выполнению служебных обязанностей. Формально все было в порядке. Но врач рассказывает, что перед отъездом один из членов комиссии, старый знакомый, сказал ему по секрету: «Мы написали то, что от нас требовалось. Но ты знаешь, и я знаю. Этому человеку нельзя работать в таком режиме. Он на пределе. Если не остановится, не доживет до конца года». Пророчество не сбылось. Масалиев прожил еще много лет. Но тот разговор показывает, даже медицина в СССР была частью политической игры. Существует версия, что Москва намеренно не настаивала на лечении Масалеева, рассчитывая на естественное развитие событий. Если бы киргизский лидер умер или стал недееспособным из-за болезни, это решило бы проблему без политических издержек. Не нужно было бы организовывать смещение, искать поводы, преодолевать сопротивление республиканской номенклатуры. Все выглядело бы естественно и неизбежно. Бывший сотрудник аппарата ЦК КПСЦ, курировавший кадровые вопросы в национальных республиках, в частной беседе признался: «Когда мы получили информацию о здоровье Масалеева, кто-то из руководства сказал: природа сама решит нашу проблему. Надо просто подождать». Но Масалеев оказался крепче, чем мы думали. Он держался на одной силе воли. И тогда пришлось действовать другими методами. Эти слова, если они правдивы, открывают страшную картину. Человеческая жизнь рассматривалась как фактор политической целесообразности. Если болезнь не убьет неугодного руководителя достаточно быстро, его уберут политически. Цинизм? Или обычная практика системы, где люди были всего лишь винтиками в большой машине? Врач рассказывает еще одну деталь, которая заставляет задуматься. После смещения с должности состояние здоровья Масалеева резко улучшилось. Головные боли прекратились, давление нормализовалось, необходимость в постоянном приеме лекарств отпала. Это был классический случай психосоматики, объясняет врач. Организм не выдерживал чудовищного стресса, который испытывал этот человек последние 2 года. Когда стресс исчез, исчезли и симптомы. Получается, что болезнь была не причиной, а следствием той политической войны, которую вели против него. Масалиев прожил после отставки еще 24 года, до 2000-х годов, и до конца жизни сохранял ясность ума и твердость характера. Он пережил всех своих противников, всех тех, кто участвовал в его смещении. Ирония судьбы? Или справедливость, которая восторжествовала хотя бы в этом? Но какой ценой далась ему эта победа над болезнью и временем, знает только он сам и его врач, который до сих пор хранит врачебную тайну, несмотря на то, что пациента давно нет в живых. Деньги имеют странное свойство. Они оставляют следы даже тогда, когда их пытаются скрыть. В архивах Госбанка Киргизской ССР сохранились документы о финансовых операциях, проведенных в период с января по июнь 1990 года. Среди обычных банковских проводок есть несколько странных записей. Крупные суммы, переведенные на счета различных общественных организаций и культурных фондов, которые до этого никогда не получали такого финансирования. Общая сумма этих переводов составила около 3 миллионов рублей. По тем временам огромные деньги, эквивалентные годовому бюджету среднего районного центра. Откуда пришли эти деньги? Кто санкционировал переводы? И самое главное, на что они были потрачены? Бывший главный бухгалтер Госбанка Республики, которая работала в те годы с этими документами, рассказывает историю, от которой кровь стынет в жилах. Эти деньги были частью операции по дестабилизации обстановки в Киргизии, операции, которая готовилась в Москве и финансировалась из специальных фондов КГБ СССР. Представьте себе, обычная зарплата рабочего на заводе в Оше в 1990 году составляла 180 рублей в месяц. Учитель в школе получал 150 рублей. Врач в районной больнице — 200 рублей. А тут вдруг появляются общественные организации, которые платят своим активистам по 500, по 700, даже по 1000 рублей в месяц. За что? За участие в митингах, за распространение листовок,
за организацию стихийных протестов. Бывший бухгалтер вспоминает. «Я видела платежные ведомости этих организаций. Там были списки людей, которые получали деньги якобы за культурно-просветительскую работу. Но я знала некоторых из этих людей. Они никакой культурной работой не занимались. Они были активистами националистических движений, организаторами митингов, людьми, которые разжигали межнациональную рознь. Когда она попыталась поднять вопрос о законности этих выплат, ей сказали: «Это решение принято на самом высоком уровне. Не задавай лишних вопросов, если хочешь сохранить работу». Она замолчала, но документы сохранила. На всякий случай, как она говорит. И эти документы сегодня являются одним из немногих материальных доказательств того, что Орские события были не стихийным взрывом народного гнева, а тщательно спланированной и профинансированной операцией. Деньги шли не только на оплату активистов. Часть средств использовалась для закупки оружия. Холодного оружия, которое потом случайно оказывалось в руках участников столкновений. Часть шла на подкуп местных милиционеров, которые должны были не заметить начало беспорядков и дать им разгореться. Часть — на оплату провокаторов, которые первыми начинали драки и погромы, а потом исчезали, оставляя разбираться с последствиями обычных людей, втянутых в конфликт. Бывший оперативник КГБ Киргизской ССР, который расследовал финансовые потоки после событий в Оше, рассказывает. «Мы вышли на след этих денег, проследили всю цепочку от Москвы до конечных получателей. Составили подробный отчет с именами, датами, суммами, отправили отчет в Центр. Через неделю нам пришел ответ. Прекратить расследование. Материалы сдать в архив под грифом «Совершенно секретно». Исполнителям объявить благодарность за проделанную работу. Мы поняли, расследование вышло на таких людей, трогать которых нам не позволят. Кто были эти люди? Кто в Москве санкционировал финансирование операции, которая стоила жизни сотням невинных людей? И почему следствие было остановлено именно тогда, когда следователи приблизились к разгадке? Сравните цифры. 3 миллиона рублей, потраченные на разжигание конфликта в Оше, это зарплата 16 тысяч рабочих за месяц. Это годовой бюджет 30 сельских школ. Это стоимость строительства 2 больниц или 5 детских садов. Вместо этого деньги пошли на то, чтобы стравить людей друг с другом, разрушить мирное сосуществование, создать хаос и кровопролитие. Кто принимал такие решения? Кто считал, что политическая целесообразность важнее человеческих жизней? Бывший бухгалтер говорит. Когда я вижу по телевизору, как современные политики рассказывают о тех событиях, как они объясняют их объективными причинами и стихийным взрывом противоречий, мне хочется кричать: «Это была не стихия, это была спланированная операция. У меня есть документы, которые это доказывают». Но ее документы лежат в домашнем сейфе, потому что она боится их обнародовать. Боится за свою жизнь, за жизнь своих детей и внуков. Потому что те, кто организовал ту операцию, или их наследники, до сих пор у власти, до сих пор влиятельны, до сих пор опасны. Правда, которая может стоить жизни, стоит ли ее рассказывать? Или лучше унести в могилу, как сделали многие другие свидетели тех событий? Есть еще один финансовый след, который ведет в самое сердце этой истории. В личном архиве Мусалиева, который после его смерти передали в Национальный архив Кыргызстана, обнаружили странный документ. Это была копия банковской выписки о переводе крупной суммы — 500 тысяч рублей — на личный счет одного из ближайших соратников Мусалиева, человека, который занимал высокий пост в республиканском руководстве. Перевод был сделан из Москвы за месяц до Ошских событий. Рядом с выпиской Мусалиев написал от руки: «Иуда, 30 сребреников». Этот человек, получивший деньги из Москвы, был одним из тех, кто потом активнее всех критиковал Мусалиева за неспособность предотвратить конфликт. Он был одним из тех, кто голосовал за смещение киргизского лидера. Он был одним из тех, кто после распада СССР сделал блестящую карьеру, занимал министерские посты, жил в роскоши. А Мусалиев знал о его предательстве, знал, что этот человек продался Москве, но молчал. Почему? Бывший помощник первого секретаря объясняет. Абсамат Масалеевич говорил: «Если я начну публично обвинять людей в предательстве, это превратится в охоту на ведьм, в взаимное обвинение, в хаос.
Я не хочу, чтобы республика погрузилась в атмосферу подозрительности и доносов. Пусть каждый сам живет со своей совестью. Благородство или слабость человека, который не готов был бороться грязными методами даже с теми, кто использовал против него самые грязные методы. Предатель, получивший 500 тысяч рублей из Москвы, умер в начале 2000-х годов. Он умер богатым человеком, окружённым почётом и уважением, которого хоронили с государственными почестями. На его похоронах говорили о его заслугах перед республикой, о его мудрости и дальновидности. Никто не упомянул о том, что этот человек предал своего руководителя за деньги, что он был частью операции по дестабилизации Киргизии, что его руки были в крови тех, кто погиб в Оше. Масалиев на похороны не пришёл. Когда его спросили, почему, он ответил: «Я не хожу на похороны людей, которые умерли для меня ещё при жизни». Это были единственные публичные слова, которые он сказал о своем бывшем соратнике и предателе. Больше он никогда не возвращался к этой теме, не давал интервью, не писал разоблачений. Он просто вычеркнул этого человека из своей жизни и из своей памяти. Можете ли вы так поступить с тем, кто предал вас в самый критический момент? Или для этого нужна особая сила духа, которой обладают немногие? В каждой большой политической драме есть момент, когда маски падают, и люди показывают своё истинное лицо. Для Масалиева таким моментом стало закрытое заседание Политбюро ЦК КПСС, которое состоялось в Москве 28 марта 1991 года. На этом заседании должен был решиться вопрос о его дальнейшей судьбе. Масалиев знал, что идёт на свой политический суд, знал, что решение уже принято, но всё равно поехал. Он мог отказаться, сославшись на болезнь или неотложные дела в республике. Он мог попытаться договориться заранее, найти союзников, заручиться поддержкой. Он не сделал ничего из этого. Он просто приехал в Москву, вошёл в зал заседаний Политбюро и сел на своё место, как будто это было обычное рабочее совещание. Бывший член Политбюро, который присутствовал на том заседании и который согласился рассказать о нём спустя 35 лет, описывает атмосферу в зале. Все понимали, зачем мы собрались. Все знали, что Масалиева сейчас будут прорабатывать. Но никто не ожидал, что он поведёт себя так, как повёл. Заседание открыл Горбачёв. Он говорил о ситуации в национальных республиках, о необходимости обновления кадров, о том, что некоторые руководители не соответствуют духу времени. Потом он перешёл к конкретике. Ситуация в Киргизии, ошские события, неспособность республиканского руководства предотвратить конфликт. Всё это было сказано обтекаемо, без прямых обвинений, но все в зале понимали, о ком идёт речь. Потом слово дали одному из секретарей ЦК, который курировал национальные вопросы. Этот человек был более прямолинеен. Он говорил о консервативных методах руководства, о нежелании идти на диалог с демократическими силами, о потере контроля над ситуацией. Он говорил 20 минут, и каждая его фраза была обвинением. Масалиев сидел и слушал, не перебивая, не возражая. Его лицо было спокойным, почти безразличным. Только те, кто знал его хорошо, могли заметить, как напряглись мышцы на скулах, как сжались пальцы на подлокотниках кресла. Когда секретарь ЦК закончил свою речь, Горбачёв спросил: «Товарищ Масалиев, что вы можете сказать в свою защиту?» И тогда произошло то, чего никто не ожидал. Масалиев встал. Он не взял с собой никаких бумаг, никаких записей. Он говорил по памяти, глядя прямо на Горбачёва. «Товарищ генеральный секретарь», — начал он, — «я не буду защищаться, потому что мне нечего защищать. Я работал так, как меня учила партия. Я руководил республикой, исходя из интересов народа, а не из интересов карьеры. Если это называется консерватизмом, я консерватор. Если верность принципам называется нежеланием идти на диалог, я не хочу идти на диалог с теми, кто предаёт эти принципы». Он говорил тихо, но каждое слово было слышно в абсолютной тишине зала. «Вы говорите, что я не предотвратил ошские события. Но вы не говорите о том, кто их спровоцировал. Вы не говорите о деньгах, которые пришли из Москвы для финансирования беспорядков. Вы не говорите о людях, которые приезжали в Ош за 2 недели до начала конфликта
и исчезли, когда начались погромы. Почему? Потому что если начать говорить об этом, придется назвать имена. А эти имена сидят в этом зале. Воцарилась мертвая тишина. Никто не ожидал, что Масалиев решится на такое открытое обвинение. Горбачев попытался прервать его. «Товарищ Масалиев, вы делаете серьезные заявления. У вас есть доказательства?» Масалиев достал из внутреннего кармана пиджака сложенный лист бумаги. «У меня есть копия банковской выписки о переводе 3 миллионов рублей на счета организаций в Киргизии. Перевод был сделан из специального фонда КГБ СССР. У меня есть список людей, которые получали эти деньги. У меня есть показания свидетелей, которые видели, как эти деньги распределялись среди провокаторов. Хотите, я зачитаю имена?» Он развернул лист и начал читать. Первое имя было имя одного из присутствующих в зале членов ЦК. Горбачев резко оборвал его. «Достаточно. Это не место для взаимных обвинений. Мы здесь для того, чтобы обсудить вашу работу, а не для того, чтобы слушать конспирологические теории». Масалиев сложил лист, убрал обратно в карман и сказал: «Хорошо, тогда я скажу коротко. Я готов уйти в отставку. Но я не напишу заявление по собственному желанию. Если вы хотите меня снять, снимайте открыто, через голосование, с занесением в протокол. Пусть история знает, кто и за что меня снял». Это был вызов. Открытый, дерзкий вызов системе, которая привыкла действовать в тени, прикрываясь формальными процедурами. Бывший член Политбюро вспоминает. После этих слов Масалиева в зале началось смятение. Кто-то требовал немедленно поставить вопрос на голосование. Кто-то предлагал создать комиссию для проверки его обвинений. Кто-то просто молчал, опустив глаза. Горбачев объявил перерыв. Мы вышли из зала, и началось кулуарное обсуждение. Многие были шокированы поведением Масалиева. Говорили, он подписал себе приговор, он никогда больше не получит никакой должности. Его вычеркнут из политической жизни. Но были и те, кто говорил тихо, чтобы не услышали. Наконец-то нашелся человек, который сказал правду в лицо. Пусть это ничего не изменит, но хотя бы правда прозвучала. Когда заседание возобновилось, Горбачев предложил отложить рассмотрение вопроса до получения дополнительных материалов. Это была формула отступления. Политбюро не решилось открыто голосовать за смещение Масалиева после его разоблачительной речи. Но все понимали, это временная отсрочка. Решение уже принято. Просто его оформят по-другому. Тихо, без публичного скандала. Масалиев это тоже понимал. Он вышел из зала заседаний, сел в машину и уехал в аэропорт. Больше в Москву он не приезжал никогда. Через 3 дня после того заседания Масалиев подал заявление об отставке по собственному желанию в связи с состоянием здоровья. Формально он сделал то, от чего отказывался на заседании Политбюро. Но те, кто знал его близко, понимали — это не было капитуляцией. Это было осознанным решением человека, который понял, что дальнейшая борьба бессмысленна. Он мог остаться на посту еще на несколько месяцев, мог продолжать сопротивляться, мог превратить свое смещение в публичный скандал. Но к чему? Республика и так была на грани хаоса после Ожских событий. Затяжной политический кризис в руководстве только усугубил бы ситуацию. Масалиев выбрал уйти тихо, чтобы не создавать дополнительных проблем для Киргизии. Бывший помощник вспоминает его слова. «Они хотели, чтобы я ушел скандально, с шумом, с обвинениями. Тогда они могли бы представить меня как склочника и интригана. Я ушел тихо, с достоинством. И этим лишил их последнего козыря». Была ли это мудрость или усталость человека, который устал бороться с системой? Наверное, и то, и другое. Но результат был один. Масалиев ушел из большой политики, сохранив то, что было для него важнее власти — свою честь и свои принципы. Вообразите себе подземный коридор длиной в 3 километра, который тянется от здания Центрального комитета Компартии Киргизии до секретного бункера на окраине Фрунзе. Этот туннель был построен в конце 70-х годов XX века по личному распоряжению Брежнева на случай ядерной войны или народного восстания. О его существовании знали только 7 человек в республике, включая первого секретаря и начальника КГБ.
Стены туннеля были облицованы специальным бетоном, способным выдержать прямое попадание бомбы. Внутри находились запасы продовольствия на 6 месяцев, автономная система жизнеобеспечения, защищенные линии связи с Москвой. В последние месяцы своего пребывания у власти Масалеев спускался в этот туннель каждую ночь, не для того, чтобы прятаться, а для того, чтобы проверять документы, которые нельзя было хранить в обычном кабинете. Бывший начальник охраны вспоминает: каждую ночь около полуночи, когда здание ЦК пустело, Масалеев открывал потайную дверь за книжным шкафом в своем кабинете и спускался по металлической лестнице вниз. Он проводил там 2-3 часа, работая с бумагами при свете единственной лампы, а потом возвращался наверх. Что это были за документы? Почему их нельзя было хранить в обычном сейфе? И самое главное, куда они делись после отставки Масалеева? Охранник утверждает, за день до того, как Масалеев покинул свой пост, он спустился в туннель в последний раз и вынес оттуда большую металлическую коробку. Что было в этой коробке и где она сейчас — одна из главных тайн той эпохи. Существует версия, что в той коробке находились копии всех компрометирующих документов, которые Масалеев собирал годами, на случай, если Москва решит его уничтожить не только политически, но и физически. Доказательства коррупции высокопоставленных чиновников в Кремле, записи разговоров, в которых обсуждались планы дестабилизации республик, финансовые документы о переводе денег на провокации, списки агентов КГБ, внедренных в республиканское руководство. Если эти документы существовали, они были страховкой Масалеева, гарантией того, что его не тронут после отставки, потому что в случае его гибели или ареста документы станут достоянием гласности. Бывший сотрудник КГБ Киргизской ССР рассказывает: после смещения Масалеева в Москву ушла шифрованная телеграмма с вопросом: где находятся материалы из специального хранилища? Ответ был: материалы изъяты бывшим первым секретарем. Местонахождение неизвестно. Через неделю в Фрунзе прилетела группа из центрального аппарата КГБ. Они провели обыск в туннеле, вскрыли все сейфы, проверили каждый сантиметр помещений. Ничего не нашли. Масалеев успел вывести документы раньше. Куда? К кому? Для чего? На эти вопросы нет ответов до сих пор. Но самое интересное в истории с туннелем — это не документы, а люди, которые знали о его существовании. Из 7 человек, посвященных в эту тайну, 5 умерли при странных обстоятельствах в период с 1991 по 1995 год. Один погиб в автомобильной катастрофе. Машина на пустой дороге вдруг съехала в кювет и загорелась. Другой скончался от сердечного приступа, хотя никогда не жаловался на сердце и был абсолютно здоров. Третий покончил с собой, оставив записку о невыносимой душевной боли, хотя близкие утверждают, что у него не было никаких причин для депрессии. Четвертый умер от отравления грибами, хотя был опытным грибником и никогда не ошибался в выборе грибов. Пятый просто исчез. Вышел из дома и не вернулся. Тело так и не нашли. Остались в живых только 2 — сам Масалеев и начальник его охраны. Совпадение? Или планомерное устранение свидетелей, которые знали слишком много? Начальник охраны говорит: после 3-й смерти я понял, что это не случайность. Я пришел к Абсамату Масалеевичу и сказал: нас убивают по одному. Он ответил: я знаю. Но если мы начнем прятаться или бежать, это будет признанием того, что нам есть чего бояться. А нам нечего бояться, потому что мы ничего не сделали плохого. Мы просто знаем правду. И пока мы живы, правда жива. Эти слова оказались пророческими. Масалеев и его охранник пережили всех остальных. Но какой ценой? Сколько ночей они не спали, прислушиваясь к каждому шороху? Сколько раз проверяли машину перед поездкой? Сколько раз меняли маршруты и привычки, чтобы не стать предсказуемыми? Туннель под Фрунзе существует до сих пор. После распада СССР его несколько раз пытались рассекретить, превратить в музей или туристический объект, но каждый раз что-то мешало. То находились технические проблемы, то вопросы безопасности, то просто исчезало финансирование. Бывший сотрудник мэрии Бишкека, который участвовал в одной из попыток рассекречивания, рассказывает:
Мы получили разрешение на обследование туннеля. Спустились вниз с группой инженеров и историков. Прошли метров 300 и наткнулись на запертую металлическую дверь. Попытались ее открыть, не получилось. Вызвали специалистов по вскрытию. Они сказали, что замок современный, установлен недавно, не советского образца. Кто-то запер эту дверь уже в наше время. Кто? Зачем? Что там за этой дверью? Мы попытались получить разрешение на вскрытие. Нам отказали без объяснения причин. Проект закрыли, документы засекретили. Получается, что даже спустя 30 с лишним лет после распада СССР кто-то продолжает охранять тайны того туннеля. Кто этот кто-то? И что такого важного может храниться там, в подземелье под столицей независимого Кыргызстана, что требует секретности даже сейчас, когда все участники тех событий давно ушли из жизни или из политики? Существует легенда, или, быть может, это не легенда, а правда, что Масалиев перед смертью передал кому-то карту туннеля и ключ от той самой запертой двери. Передал с условием вскрыть дверь и обнародовать то, что находится за ней, можно будет только тогда, когда умрут все, кто был причастен к событиям 1990 года. Все, до последнего человека. Только тогда правда не сможет никому навредить. Только тогда ее можно будет рассказать без страха мести и репрессий. Если эта легенда правдива, то где-то сейчас живет человек, который хранит ключ от главной тайны той эпохи. Человек, который ждет своего часа. Человек, который знает то, чего не знаем мы. Кто он? Родственник Масалиева? Бывший соратник? Случайный человек, которому доверили миссию? Мы не знаем. Но если вы когда-нибудь услышите новость о том, что в Бишкеке вскрыли секретный бункер времен СССР и обнаружили там архив документов, которые переворачивают всю историю распада Советского Союза, вспомните эту историю. Вспомните туннель под Фрунзе. Вспомните металлическую коробку, которую Масалиев вынес оттуда в свой последний день у власти. И задайте себе вопрос. А что, если это не легенда? Каждая большая политическая система создает свои архивы, официальные и неофициальные. Официальные архивы хранят то, что система хочет, чтобы помнили потомки. Протоколы заседаний, постановления, парадные фотографии, речи вождей. Неофициальные архивы хранят то, что система хочет забыть. Компромат на неугодных, записи закулисных сделок, документы о преступлениях, совершенных во имя высших целей. В Советском Союзе такие неофициальные архивы существовали в каждой республике, в каждом обкоме, в каждом райкоме. Их называли по-разному. Особые папки, специальные дела, закрытые материалы. Но суть была одна — это были документы, которые никогда не должны были стать достоянием гласности. Когда СССР начал разваливаться, началась паника. Что делать с этими архивами? Уничтожить — значит потерять контроль над людьми, которых можно было шантажировать этими материалами. Сохранить — значит рисковать, что документы попадут не в те руки. В Киргизии эту проблему решали радикально. В последние месяцы 1991 года в здании КГБ республики круглосуточно работали печи для сжигания документов. Дым шел из труб днем и ночью. Жители соседних домов жаловались на запах горелой бумаги и едкий дым, который застилал улицы. Но сжигание продолжалось. Бывший архивист КГБ Киргизской ССР, который участвовал в этом процессе, рассказывает. Нам дали список того, что подлежит уничтожению в первую очередь. В списке были все материалы о финансировании провокаций в Волжской области, все документы о сотрудничестве республиканских чиновников с центральным аппаратом КГБ, все записи прослушки телефонных разговоров партийного руководства, все досье на агентов влияния Москвы в Киргизии. Мы работали в 3 смены, сжигали по несколько тонн бумаги в день. Но даже при таком темпе мы не успевали. Архивы были огромными, накапливались десятилетиями. Он вспоминает один эпизод, который его потряс. Среди документов, предназначенных для уничтожения, он обнаружил толстую папку с надписью «Масалиев А.М. Личное дело. Совершенно секретно». Из любопытства он открыл папку и начал читать. То, что он увидел, заставило его похолодеть. В папке были материалы многолетней слежки за Масалиевым, записи его телефонных разговоров, отчеты агентов о его встречах и передвижениях, фотографии, сделанные скрытой камерой, даже медицинские заключения, полученные через врачей. Но самое страшное было в другом.
В папке лежал документ под названием «План мероприятий по компрометации и смещению первого секретаря ЦККП Киргизии товарища Масалиева А.М.». Документ был датирован январем 1989 года, за 1,5 года до Ошских событий. Архивист успел прочитать только первые страницы этого плана, прежде чем его начальник заметил, что он задержался с одной папкой слишком долго. «Что ты там читаешь? Неси сюда. Это первоочередное уничтожение», — крикнул начальник. Архивист отдал папку, и она отправилась в печь. Но то, что он успел прочитать, запомнилось на всю жизнь. В плане было написано: цель операции — создание условий для смещения товарища Масалиева с поста первого секретаря путем дискредитации его как руководителя, неспособного обеспечить стабильность в республике. Методы — провоцирование межнационального конфликта в регионе с наиболее напряженной обстановкой. Рекомендуется Ошская область. Организация информационной кампании в центральных СМИ о неспособности республиканского руководства контролировать ситуацию. Формирование оппозиционной группы внутри республиканской партийной номенклатуры. Дальше шел подробный план действий по каждому пункту. Кого привлечь, сколько денег выделить, какие СМИ использовать, как координировать действия. План был рассчитан на 18 месяцев и предусматривал все возможные варианты развития событий. Это был не просто документ. Это была инструкция по уничтожению политического противника, написанная с холодной бюрократической точностью. Кто составил этот план? Кто его утвердил? На чьем столе в Москве лежала эта папка, прежде чем ее отправили в Киргизию для исполнения? Архивист не успел увидеть подписи на документе. Начальник выхватил папку из его рук раньше, чем он добрался до последних страниц. Но сам факт существования такого плана доказывает: смещение Масалиева не было спонтанным решением, принятым в ответ на Ошские события. Это была спланированная операция, которая готовилась задолго до того, как в Оше пролилась первая кровь. Ошские события были не причиной, а инструментом. Не поводом для отставки, а способом ее осуществить. Масалиев был прав, когда говорил на заседании Политбюро о провокации. Он знал или догадывался, что против него ведется операция. Но он не мог этого доказать, потому что все доказательства методично уничтожались. Архивист говорит: «Когда я увидел тот план, я понял, мы сжигаем не просто бумаги, мы сжигаем правду. Мы уничтожаем доказательства преступлений, совершенных государством против своих граждан. И мы делаем это по приказу тех самых людей, которые эти преступления совершили». Он пытался сохранить хотя бы несколько документов, спрятать их, вынести из здания, но контроль был слишком жестким. Каждого, кто выходил из архива, обыскивали, каждую сумку проверяли. Вынести было невозможно. Но один документ все таки уцелел. Архивист не вынес его, он запомнил. Запомнил наизусть, слово в слово, и через много лет записал по памяти. Это была служебная записка из Москвы в адрес председателя КГБ Киргизской ССР, датированная маем 1990 года, то есть за месяц до начала Ошских событий. В записке говорилось: «В связи с подготовкой мероприятий по дестабилизации обстановки в Орской области просим обеспечить следующее. 1. Не препятствовать деятельности групп провокаторов, прибывших из центра. 2. Обеспечить задержку в реагировании местных органов милиции на начальной стадии беспорядков. 3. Организовать утечку информации в центральные СМИ о масштабах конфликта с преувеличением числа жертв. 4. Подготовить аналитическую записку о неспособности республиканского руководства контролировать ситуацию». Под запиской стояла подпись, неразборчивая, но с указанием должности. Заместитель председателя КГБ СССР. Этот документ, если архивист действительно запомнил его точно, является прямым доказательством того, что Ошские события были спровоцированы Москвой. Но где оригинал этого документа? Сгорел в печи вместе с тысячами других бумаг. Остались только воспоминания одного человека, которому никто не обязан верить на слово. Архивист хранил эту тайну 33 года. Он никому не рассказывал о том, что видел и что запомнил. Боялся. За себя, за семью, за детей. Но сейчас, когда ему уже за 70,
Когда большинство участников тех событий умерли, он решился рассказать. «Я не хочу умереть, унеся эту правду в могилу», — говорит он. «Пусть люди знают, что их история была не такой, какой ее описывают в учебниках. Пусть знают, что за красивыми словами о перестройке и демократизации скрывались грязные операции спецслужб, провокации, манипуляции, уничтожение неугодных людей». Можно ли ему верить? Может быть, он что-то перепутал, что-то додумал, что-то исказил за 30 с лишним лет? Возможно. Но его рассказ совпадает с другими свидетельствами, с косвенными доказательствами, с логикой событий. И самое главное, у него нет причин лгать. Он не пишет мемуары, не продает интервью, не строит политическую карьеру. Он просто рассказывает то, что видел. И его рассказ заставляет задуматься. Сколько еще таких архивистов хранят в памяти документы, которые были уничтожены? Сколько еще правды сгорело в печах КГБ в последние месяцы существования СССР? И узнаем ли мы когда-нибудь всю правду о том, что происходило в те годы? В каждой истории предательства есть главный злодей. Человек, чье имя становится символом измены. В истории Мусалиева таким человеком был его заместитель, второй секретарь ЦК Компартии Киргизии. Назовем его просто вторым. Не потому, что мы боимся назвать его настоящее имя, а потому что его имя не заслуживает того, чтобы его помнили. Этот человек пришел в республиканское руководство в 1987 году по рекомендации Москвы. Мусалиев не хотел его назначать. Чувствовал, что это чужой человек, присланный для контроля. Но Кремль настаивал, и Мусалиев уступил. Это была его ошибка, возможно, единственная серьезная ошибка за все годы руководства республикой. Второй был полной противоположности Мусалиева. Гибкий, где Мусалиев был принципиальным. Циничный, где Мусалиев был идейным. Готовый на компромиссы, где Мусалиев стоял на своем. Первые 2 года они работали вместе относительно мирно. Второй делал вид, что поддерживает линию первого секретаря. Мусалиев делал вид, что верит в искренность своего заместителя. Но в 1989 году что-то изменилось. Второй начал действовать самостоятельно, принимать решения без согласования с Мусалиевым, встречаться с людьми из Москвы без ведома первого секретаря. Бывший помощник Мусалиева вспоминает. Абсамат Мусалиевич несколько раз пытался поговорить со вторым, выяснить, что происходит, почему тот ведет себя так странно. Второй отвечал уклончиво, ссылался на занятость, на необходимость решать текущие вопросы. А потом мы узнали. Он регулярно летает в Москву, встречается там с людьми из аппарата ЦК, докладывает им о ситуации в республике. Докладывает не объективно, а тенденциозно, подчеркивает проблемы, преувеличивает трудности, намекает на неспособность Мусалиева справиться с ситуацией. Это была классическая подковерная игра — подрывать авторитет руководителя, готовить почву для его смещения, одновременно позиционируя себя как альтернативу, как человека, который справится лучше. Мусалиев знал об этом, но не мог ничего сделать. Формально второй не нарушал никаких правил. Он имел право ездить в Москву, имел право встречаться с руководством ЦК, имел право высказывать свое мнение о ситуации в республике. Снять его с должности без веских оснований означало бы открытый конфликт с Кремлем. А Мусалиев не хотел такого конфликта. Он все еще надеялся, что можно договориться, что можно найти компромисс, что можно избежать раскола. Но второй не искал компромисса. Он искал власть. И когда началась подготовка к Ошским событиям, он сыграл в этой операции ключевую роль. Именно он, согласно свидетельствам нескольких источников, координировал действия московских эмиссаров в республике. Именно он обеспечивал им встречи с нужными людьми, доступ к нужной информации, прикрытие от местного КГБ. Именно он следил за тем, чтобы Мусалиев не узнал о подготовке провокации до того, как будет слишком поздно что-то предпринять. Бывший оперативник КГБ рассказывает. «Мы заметили странную активность вокруг второго секретаря. К нему приезжали люди, которых мы не могли идентифицировать. Он встречался с ними в неофициальной обстановке, в частных квартирах, в загородных резиденциях. Мы попытались установить наблюдение, но получили приказ сверху — не трогать, это люди из Москвы.
а не под защитой центра. Кто дал этот приказ? Председатель КГБ республики, который сам был частью операции против Масалиева. Система работала как часы. Каждый выполнял свою роль, каждый знал свою задачу, каждый получал свою награду. Награда второго пришла быстро. Сразу после смещения Масалиева он стал исполняющим обязанности первого секретаря. Формально временно, до назначения нового руководителя. Фактически, это было признание его заслуг перед Москвой. Он продержался на этом посту 4 месяца, до августа 1991 года, когда произошел путч ГКЧП, и вся система рухнула. После путча второй был снят со всех постов. Москва больше не нуждалась в его услугах. Новая власть в Киргизии не хотела иметь дело с человеком, запятнанным связями со старым режимом. Он исчез из публичной политики так же быстро, как появился. Но в отличие от Масалиева, который ушел с пустыми руками, второй ушел богатым человеком. За 4 месяца у власти он успел приватизировать несколько государственных предприятий через подставных лиц, вывести деньги за границу, обеспечить себе и своей семье безбедное будущее. Бывший сотрудник прокуратуры, который расследовал коррупцию в республиканском руководстве в начале 90-х, рассказывает. «Мы вышли на след второго, собрали доказательства его незаконных сделок, подготовили материалы для возбуждения уголовного дела. Но дело так и не было возбуждено. Нам сказали, этот человек под защитой, трогать его нельзя». Под чьей защитой? Москвы или новой киргизской власти, которая тоже была замешана в коррупции и боялась, что расследование выйдет на нее? Второй прожил долгую и благополучную жизнь. Он умер в 2010 году в собственном особняке, окружённый семьей и богатством. На его похоронах не было государственных почестей. Новая власть не хотела ассоциировать себя с человеком из прошлого. Но были деньги, много денег, потраченные на пышную церемонию, на венки, на поминки. Масалиев на похороны не пришел. К тому времени он уже был тяжело болен и редко выходил из дома. Но когда ему сообщили о смерти второго, он сказал только одну фразу. «Он прожил жизнь, которую выбрал. Я прожил жизнь, которую выбрал я». Пусть каждый отвечает за свой выбор перед тем, перед кем считает нужным отвечать. Это было все, что он сказал о человеке, который предал его, разрушил его карьеру, участвовал в операции, стоившей жизни сотням людей. Никакого гнева, никакой ненависти, никакого желания мести. Только спокойная констатация факта. Каждый выбирает свой путь и несет за него ответственность. Можете ли вы так относиться к тому, кто предал вас? Или для этого нужна особая внутренняя сила, которой обладает единицы? Но история второго на этом не заканчивается. После его смерти его дети начали судебную тяжбу за наследство. Оказалось, что богатство, которое он накопил, было настолько велико, что родственники не могли поделить его мирно. В ходе судебных разбирательств всплыли документы о происхождении этого богатства. Офшорные счета, подставные компании, сделки по приватизации государственной собственности по заниженным ценам. Прокуратура возбудила уголовное дело, но расследование быстро заглохло. Слишком много влиятельных людей были замешаны в тех сделках, слишком много нитей вели к действующим чиновникам. Дело закрыли за отсутствием состава преступления. Деньги остались у наследников, правда осталась погребенной под грудой юридических документов и бюрократических отписок. А имя второго постепенно стирается из памяти. Его не упоминают в учебниках истории, о нем не пишут статьи, его не вспоминают на юбилеях и годовщинах. Он исчез из истории так же, как исчез из политики. Тихо, незаметно, не оставив после себя ничего, кроме денег и горького осадка предательства. Масалиев же, который ушел из власти с пустыми руками, остался в памяти людей как символ честности и принципиальности. Кто из них выиграл в итоге? Тот, кто умер богатым, но презираемым? Или тот, кто умер небогатым, но уважаемым? История рассудит, а может быть, уже рассудила. Для первого интервью за 35 лет бывший личный водитель Абсамата Масалиева согласился встретиться в небольшом кафе на окраине Бишкека, где его никто не знает,
и где можно говорить свободно, не опасаясь, что кто-то подслушает. Этот человек преклонных лет, с натруженными руками механика и внимательным взглядом, который видел слишком много, чтобы доверять кому-либо легко, долго молчал, прежде чем начать говорить, словно взвешивая каждое слово, которое собирался произнести. Я дал себе слово никогда не рассказывать о том, что видел и слышал, работая рядом с Абсаматом Масалиевичем. Начал он, и голос его дрожал от волнения. Но сейчас, когда почти все участники тех событий ушли из жизни, когда история переписывается заново теми, кто не имеет права ее переписывать, я понял, если я не расскажу, правда умрет вместе со мной. И никто никогда не узнает, что на самом деле происходило в те последние месяцы. Его рассказ открывает такие детали, которые заставляют по-новому взглянуть на всю историю падения последнего честного руководителя советской Киргизии. Водитель вспоминает ночь с 27 на 28 марта 1991 года. Ночь перед тем роковым заседанием Политбюро в Москве, на котором решалась судьба Масалиева. Они вылетели из Фрунзе вечерним рейсом, и всю дорогу Масалиев молчал, глядя в иллюминатор на ночное небо, словно искал там ответы на вопросы, которые мучили его. В Москве их встретила служебная машина, которая должна была отвезти первого секретаря в правительственную гостиницу. Но Масалиев неожиданно попросил водителя отвезти его в другое место, на Новодевичье кладбище. «Я удивился», — рассказывает водитель, но не стал спрашивать, зачем. Мы приехали к закрытым воротам кладбища, уже было поздно, около 11 вечера. Масалиев вышел из машины, постоял у ворот минут 10, потом вернулся и сказал: «Поехали в гостиницу». Я спросил: «Абсамат Масалиевич, вы хотели к чьей-то могиле?» Он ответил: «Я хотел проститься с теми, кто строил эту страну честно. Завтра меня будут судить те, кто ее разрушает. Мне нужно было напомнить себе, ради чего я всю жизнь работал». Эти слова водитель запомнил на всю жизнь, потому что в них была вся суть того конфликта, который разворачивался на его глазах. Столкновение двух эпох, двух систем ценностей, двух пониманий того, что такое служение народу. Утром 28 марта, перед поездкой на заседание Политбюро, произошел эпизод, который водитель до сих пор не может вспоминать без волнения. Масалиев вышел из гостиницы, сел в машину, и они поехали к зданию ЦК на Старой площади. По дороге Масалиев вдруг попросил остановиться у небольшого сквера, вышел из машины и позвонил кому-то по телефону-автомату. В те времена мобильных телефонов еще не было, и даже высокопоставленные чиновники пользовались уличными таксофонами, когда хотели поговорить без прослушки. Разговор длился минут 5. Водитель не слышал, о чем говорил Масалиев, но когда тот вернулся в машину, лицо его было бледным, а руки слегка дрожали. «Я спросил, все ли в порядке», — вспоминает водитель. Он ответил: «Мне только что предложили сделку. Если я соглашусь уйти тихо, без скандала, мне гарантируют хорошую должность в Москве, квартиру, все блага. Если откажусь, меня уничтожат не только политически, но и физически». Сказали: «Подумай 5 минут». Я спросил: «И что вы ответили?» Он сказал: «Я ответил, что мне не нужно 5 минут. Я не торгую совестью». 31. Кто звонил Масалиеву в тот последний момент? Кто делал это предложение? Представитель Горбачева? Или кто-то из тех, кто организовывал всю операцию по его смещению? Водитель не знает. Масалиев никогда не называл имени. Но сам факт этого звонка показывает: до последней минуты Москва надеялась, что Масалиев сломается, что он выберет личное благополучие вместо принципов. После того заседания Политбюро, на котором Масалиев произнес свою обличительную речь и отказался уходить по-хорошему, они вернулись в гостиницу поздно вечером. Водитель вспоминает, что Масалиев был спокоен, даже как-то умиротворен, словно с его плеч свалилась тяжелая ноша. Он сказал мне: «Знаешь, я всю жизнь боялся, что в критический момент не хватит смелости сказать правду в лицо власти. Сегодня я сказал. И теперь мне все равно, что будет дальше. Я сделал то, что должен был сделать». Ночью в номер Масалиева позвонили. Водитель дежурил в соседней комнате и слышал, как зазвонил телефон.
как Масалиев снял трубку, как он долго молчал, слушая, что ему говорят, а потом коротко ответил «нет» и положил трубку. Больше телефон не звонил. Утром они вылетели обратно во Фрунзе, и всю дорогу Масалиев спал. Впервые за много месяцев он спал спокойно, без снотворного, без кошмаров, которые преследовали его последнее время. «Я понял тогда, — говорит водитель, — что для него эта поездка в Москву была не поражением, а освобождением. Он освободился от необходимости притворяться, что верит в систему, которая его предала. Он освободился от необходимости играть по правилам, которые считал несправедливыми. Он стал свободным человеком». Водитель рассказывает еще одну деталь, которая многое объясняет в характере Масалиева и в его отношении к тому, что с ним произошло. Через неделю после возвращения из Москвы, когда уже стало ясно, что отставка неизбежна, Масалиев попросил отвезти его в один из отдаленных районов республики, где он когда-то работал простым инженером, еще до партийной карьеры. Они приехали в маленький поселок. Масалиев вышел из машины и пошел по улице, здороваясь со встречными людьми, многие из которых его узнавали и удивлялись. Что делает первый секретарь в их забытом богом поселке? Он зашел в старый дом, где когда-то снимал комнату, поговорил с хозяйкой, которая его помнила, попил чаю на той же кухне, где сидел 30 лет назад. Потом они поехали обратно во Фрунзе, и всю дорогу Масалиев был задумчив. «Я спросил его, зачем мы ездили туда», — вспоминает водитель. Он ответил: «Мне нужно было вспомнить, кем я был до того, как стал первым секретарем. Мне нужно было понять, что я не потеряю себя, когда перестану им быть. Я был обычным человеком, я им и останусь. А все остальное — должности, кабинеты, машины — это было временно и не принадлежало мне по-настоящему». Эти слова показывают внутреннюю силу человека, который не отождествлял себя с властью, который понимал разницу между тем, кто ты есть, и тем, какую должность занимаешь. Последний раз водитель вез Масалиева на работу 31 марта 1991 года, в день, когда тот официально покинул пост первого секретаря. Утром Масалиев вышел из дома, как обычно, сел в машину, и они поехали к зданию ЦК. По дороге он попросил остановиться у цветочного магазина, купил букет белых роз и сказал: «Отвези меня на кладбище». Водитель не спрашивал, куда именно, он знал. Они приехали к могиле матери Масалиева, которая умерла за несколько лет до этих событий. Масалиев положил цветы на могилу, постоял в молчании минут 10, потом вернулся к машине. И я спросил: «Абсамат Масалиевич, вы попрощались?» Он ответил: «Нет, я поблагодарил. Поблагодарил за то, что она научила меня главному — никогда не предавать себя ради чужих целей. Она была простой женщиной, всю жизнь проработала учительницей в сельской школе, никогда не имела власти и денег. Но она была счастлива, потому что жила честно. Я хочу быть таким же». После этого они поехали в здание ЦК, где Масалиев провел свой последний рабочий день, разобрал бумаги, передал дела преемнику и вышел из кабинета, который занимал много лет, не оглядываясь назад. Водитель отвез его домой, и на прощание Масалиев сказал: «Спасибо тебе за эти годы. Завтра я уже не буду первым секретарем, и служебная машина мне не положена. Но если захочешь, приезжай в гости просто так, как друг. Я буду рад». Водитель приезжал. Много раз. До самой смерти Масалиева они оставались друзьями, и эта дружба была дороже любых должностей и званий. В личном сейфе Абсамата Масалиева, который был вскрыт после его смерти в присутствии нотариуса и родственников, обнаружили странный документ, который никто не ожидал там увидеть. Это был список из 12 имен, написанный рукой самого Масалиева на обычном листе бумаги, без даты, без пояснений, без каких-либо комментариев. Просто 12 фамилий, аккуратно выведенных чернилами, с порядковыми номерами от 1 до 12. Родственники не сразу поняли, что это за список, но потом один из племянников Масалиева, который интересовался историей и политикой, узнал некоторые имена. Это были люди, которые играли ключевую роль в операции по смещению Масалиева, организаторы провокаций в Оше, чиновники из Москвы, которые координировали действия, предатели из республиканского руководства,
журналисты, которые вели информационную войну против киргизского лидера, 12 человек, которые несли прямую ответственность за то, что произошло в 1990 году. Рядом с каждым именем стояла дата. Дата смерти этого человека. Все 12 умерли в период с 1991 по 2010 год. Некоторые от болезней, некоторые в результате несчастных случаев, некоторые при невыясненных обстоятельствах. Масалиев вел этот список, отмечая, как один за другим уходят из жизни те, кто его предал. Зачем он это делал? Что это было? Жажда мести, которую он так тщательно скрывал от окружающих? Или просто фиксация исторической справедливости? Наблюдение за тем, как время расставляет все по своим местам. Племянник Масалиева, который нашел этот список, рассказывает. Я показал список отцу, брату Абсамата Масалиевича. Отец посмотрел, помолчал и сказал: «Это не список мести. Это список прощения». Каждый раз, когда кто-то из этих людей умирал, Абсамат звонил мне и говорил: «Еще один ушел. Пусть земля ему будет пухом». Он не радовался их смерти. Он просто отмечал, что счет закрыт, что этот человек больше не должен ему ничего, потому что заплатил высшую цену. Эта интерпретация меняет все восприятие списка. Это был не черный список врагов, которых нужно уничтожить, а белый список людей, которых нужно простить. Масалиев прощал их одного за другим, по мере того, как они уходили из жизни, освобождая себя от груза обиды и гнева, который мог бы отравить его последние годы. Но самое поразительное в этом списке — последнее, 12-е имя. Это было имя того самого второго секретаря, главного предателя, человека, который получил 500 тысяч рублей из Москвы за участие в операции против Масалиева. Рядом с его именем стояла дата смерти — 2010 год, и короткая приписка, сделанная дрожащей рукой, видимо, уже в последние месяцы жизни самого Масалиева. Последний. Теперь все ушли. Теперь я могу уйти спокойно. Масалиев умер через 3 месяца после смерти второго, в 2011 году. Получается, он ждал? Ждал, когда уйдет последний из тех, кто его предал, чтобы закрыть эту главу своей жизни окончательно? Или это просто совпадение, игра случая, которой мы пытаемся придать мистический смысл? Племянник говорит: «Я не верю в мистику, но я знаю, что дядя был человеком, который доводил все до конца. Если он начал вести этот список, он должен был его закончить. И он закончил. А потом позволил себе уйти». Можно ли так управлять своей жизнью и смертью? Можно ли держаться за жизнь силой воли, пока не выполнишь последнюю задачу? Медицина говорит, что нет. Но истории известны случаи, когда люди умирали сразу после того, как завершали то, что считали своей миссией. Список не был обнародован. Родственники Масалиева решили, что публикация имен предателей ничего не изменит. Все эти люди уже мертвы, их наказывать некому, а их родственники не виноваты в том, что сделали их отцы и деды. Список был возвращен в сейф и остается там до сих пор, как частная память семьи, как свидетельство того, что Масалиев помнил и прощал. Но сам факт существования этого списка говорит о многом. Он говорит о том, что Масалиев не был святым, который не испытывал человеческих чувств. Он был человеком, который чувствовал боль предательства, который помнил обиды, который знал, кто именно его предал. Но он был также человеком, который сумел подняться над этими чувствами, который выбрал прощение вместо мести, который освободил себя от груза ненависти. Это требует гораздо большей силы духа, чем месть. Месть — это легко, это естественно, это понятно. Прощение — это трудно, это противоестественно, это требует работы над собой. Масалиев выбрал трудный путь и прошел его до конца. Есть еще одна деталь, связанная с этим списком, которая заслуживает внимания. Когда племянник спросил отца, знал ли Масалиев о том, как именно умерли некоторые из людей в списке, о странных обстоятельствах, о несчастных случаях, о внезапных болезнях, отец ответил уклончиво. Он знал, но никогда не говорил об этом. Один раз я сам спросил его: «Абсамат, ты не думаешь, что слишком много совпадений? Слишком много людей из того круга умерли странно?» Он посмотрел на меня и сказал: «Я думаю, что есть справедливость, которая выше человеческого суда.
Я не знаю, как она работает, но я вижу, что она работает. И мне этого достаточно. Что он имел в виду? Верил ли он в высшую справедливость, в карму, в божественное возмездие? Или он знал что-то, о чем не говорил? Была ли это просто вера или знание, основанное на фактах? Мы никогда не узнаем. Масалеев унес эту тайну с собой. Но его слова заставляют задуматься. А что, если действительно существует справедливость, которая настигает людей независимо от того, наказывает их человеческий суд или нет? Что, если предательство, ложь, коррупция несут в себе собственное наказание, которое рано или поздно настигает виновных? Это утешительная мысль для тех, кто верит в справедливость. Но это и страшная мысль для тех, кто совершает несправедливость. Когда Советский Союз окончательно распался в декабре 1991 года, Абсамат Масалеев уже 8 месяцев как не занимал никаких государственных должностей. Он жил в обычной квартире в спальном районе Бишкека, бывшего Фрунзе, который теперь стал столицей независимого Кыргызстана. Квартира была небольшой, трехкомнатной, полученной еще в 70-е годы, когда он работал инженером. Никаких правительственных особняков, никаких дач, никакой роскоши, которую имели многие его бывшие коллеги. Соседи вспоминают, что Масалиев вел себя как обычный пенсионер. Ходил в магазин за продуктами, сам носил сумки, здоровался со всеми во дворе, иногда играл в шахматы с такими же пенсионерами на лавочке у подъезда. Никто бы не подумал, что этот скромный человек в потертом пиджаке еще недавно руководил целой республикой, принимал решения, от которых зависели судьбы миллионов людей, встречался с генеральным секретарем ЦК КПСС на равных. Он растворился в обычной жизни так естественно, словно никогда и не был частью политической элиты. Бывшая соседка Масалеева рассказывает историю, которая характеризует его лучше любых официальных биографий. В середине 90-х годов, когда в Кыргызстане начался экономический кризис, зарплаты не платили месяцами, пенсии задерживали. Люди выживали как могли. В их доме отключили отопление. Не было денег на ремонт котельной. Жильцы собрались на общее собрание, чтобы решить, что делать. Кто-то предлагал скинуться деньгами на ремонт, но у большинства денег не было. Кто-то предлагал идти жаловаться в мэрию, но все понимали, что это бесполезно. Мэрии было не до них. И тогда Масалиев, который молча сидел в углу, встал и сказал: «У меня есть знакомый, который работает в энергетической компании. Я попробую с ним поговорить». Через неделю отопление включили. Соседи спрашивали Масалиева, как ему удалось договориться, что он обещал, какие связи использовал. Он отвечал уклончиво. Просто поговорил, объяснил ситуацию. Люди же не звери, они понимают. Только много лет спустя тот самый знакомый из энергетической компании рассказал правду. Масалиев предложил ему свою личную библиотеку. Уникальное собрание книг по истории и политике, которое он собирал всю жизнь, в обмен на ремонт котельной в их доме. Библиотека стоила больших денег, коллекционеры предлагали за нее $1000. Масалиев отдал ее за то, чтобы его соседи не мерзли зимой. Эта история показывает суть характера Масалиева. Он не кичился своими связями, не требовал особого отношения к себе как к бывшему высокопоставленному чиновнику, не использовал свое прошлое для получения привилегий. Он жил как обычный человек и помогал другим обычным людям, не ожидая благодарности и не афишируя свою помощь. Соседка вспоминает: «Когда мы узнали, что он отдал свою библиотеку за наше отопление, мы пришли к нему всем подъездом, хотели поблагодарить, предложили собрать деньги и выкупить книги обратно. Он отказался, сказал: «Книги нужны тому, кто будет их читать, а я их уже прочитал. Мне они больше не нужны. А вам нужно тепло. Так что все правильно». Можете ли вы представить себе современного политика, который отдал бы свое ценное имущество ради того, чтобы помочь соседям? Или это качество ушло вместе с той эпохой, вместе с людьми вроде Масалиева? В последние годы жизни Масалиев почти не давал интервью, не писал мемуаров, не участвовал в политических дискуссиях. Его иногда приглашали на телевидение, просили прокомментировать текущие события, поделиться воспоминаниями о советском времени. Он вежливо отказывался, ссылаясь на возраст и здоровье. Но настоящая причина была другой. Он не хотел становиться частью политических игр новой эпохи.
Не хотел, чтобы его имя использовали в чьих-то интересах. Не хотел, чтобы его прошлое превращали в инструмент для достижения чьих-то целей. Бывший журналист, который несколько раз пытался взять у Мусалеева интервью, вспоминает их последний разговор. Я пришел к нему домой, объяснил, что хочу записать его воспоминания для истории, что это важно для будущих поколений. Он выслушал меня, налил чаю и сказал: «Молодой человек, история — это не то, что рассказывают старики. История — это то, что делают живые. Я сделал свое. Теперь ваша очередь делать свое. А мои воспоминания никому не нужны, потому что люди все равно услышат в них только то, что хотят услышать». Журналист ушел ни с чем, но эти слова запомнил на всю жизнь. Мусалеев умер тихо, дома, в окружении семьи, в 2011 году. Ему было 82 года. Похороны были скромными, без государственных почестей, без пышных речей, без толп народа. Пришли родственники, несколько старых друзей, бывшие соседи, люди, которые знали его как человека, а не как политика. Один из племянников произнес короткую речь у могилы. Абсамат Масалиевич прожил жизнь так, как считал правильным. Он не стал богатым, не стал знаменитым, не оставил после себя империи или состояния. Но он оставил после себя пример того, как можно жить честно в нечестное время, как можно оставаться человеком во власти, как можно сохранить достоинство в любых обстоятельствах. Это дороже любых денег и должностей. Эти слова были простыми, но они точно описывали суть жизни Мусалеева. Он был человеком, который выбрал быть, а не казаться, который выбрал принципы вместо выгоды, который выбрал честь вместо власти, и который заплатил за этот выбор высокую цену, но никогда не пожалел о нем. После похорон, когда родственники разбирали вещи Мусалеева, они нашли в его письменном столе запечатанный конверт с надписью «Вскрыть после моей смерти». Внутри лежало письмо, написанное рукой Мусалеева, адресованное тем, кто будет жить после меня. В письме не было обвинений. Не было жалоб на несправедливость судьбы, не было попыток оправдаться или объяснить свои поступки. Было только несколько простых мыслей о том, что такое честь, что такое достоинство, что такое служение народу. Последние строки письма звучали так: «Я прожил жизнь, которую выбрал сам. Я не жалею ни о чем, потому что делал то, что считал правильным. Если бы мне пришлось прожить эту жизнь заново, я бы прожил ее точно так же. Потому что единственное, что человек может взять с собой из этой жизни, это память о том, кем он был. А я был тем, кем хотел быть — честным человеком». Это письмо не было опубликовано, оно хранится в семейном архиве. Но те, кто его читал, говорят, что эти слова — лучшее завещание, которое может оставить человек. Что осталось после Абсамата Мусалеева? Нет памятников, нет музеев, нет улиц, названных его именем. В учебниках истории ему посвящено несколько строк, где говорится, что он был первым секретарем ЦК Компартии Киргизии с 1985 по 1991 год и был смещен в связи с неспособностью предотвратить межнациональный конфликт в Волжской области. Сухие факты, за которыми не видно человека, не видно драмы, не видно той борьбы, которую он вел против системы, пытавшейся его сломать. Молодое поколение Кыргызстана почти не знает этого имени. Для них Масалеев — это просто один из многих советских чиновников, которые правили страной до независимости. Они не знают, что этот человек отказался от взяток в эпоху тотальной коррупции, что он не назначал родственников на должности в эпоху клановости, что он говорил правду власти в лицо в эпоху, когда за это платили карьерой и жизнью, что он ушел из власти с пустыми руками, но с чистой совестью. История забывает таких людей, потому что они не оставляют после себя ничего материального, ничего, что можно потрогать, измерить, оценить в деньгах. Но есть те, кто помнит. Старики, которые работали с Масалеевым, которые видели его в деле, которые знают цену его честности. Они рассказывают своим внукам истории о том времени, когда во власти были люди, которые служили народу, а не себе. Внуки слушают эти истории как сказки о далеком прошлом, которого больше никогда не будет. Может быть, они правы.
Может быть, эпоха таких людей, как Масалиев, действительно ушла безвозвратно. Может быть, современный мир слишком циничен, слишком прагматичен, слишком ориентирован на успех любой ценой, чтобы в нем было место для людей, которые ставят принципы выше выгоды. Но может быть и нет. Может быть, в каждом поколении рождаются люди, которые способны идти против течения, которые способны сохранять честь в бесчестное время, которые способны оставаться людьми в нечеловеческих условиях. Просто мы не всегда их замечаем, потому что они не кричат о себе, не афишируют свои поступки, не требуют признания. Они просто живут так, как считают правильным, и уходят тихо, не оставляя после себя ничего, кроме примера. История Масалиева — это история о выборе. О выборе между властью и честью, между богатством и достоинством, между успехом и совестью. Он сделал свой выбор и прошел свой путь до конца, не свернув, не сломавшись, не предав себя. Был ли он прав? Выиграл ли он или проиграл? Это зависит от того, как мерить победу и поражение. Если мерить деньгами и должностями, он проиграл. Если мерить уважением и памятью тех, кто его знал, он выиграл. Если мерить тем, смог ли он остаться собой в любых обстоятельствах, он выиграл безоговорочно. Каждый выбирает свою меру. Масалиев выбрал свою и прожил в соответствии с ней всю жизнь, от первого до последнего дня. Остается один вопрос, на который нет однозначного ответа. Мог ли Масалиев изменить ход истории, если бы поступил иначе? Если бы согласился на компромисс с Москвой, если бы пошел на сделку, если бы сыграл по правилам системы? Мог ли он предотвратить распад СССР, сохранить стабильность в республике, избежать тех потрясений, которые обрушились на Кыргызстан в 90-е годы? Или его сопротивление было бессмысленным, потому что процессы, которые разрушали Союз, были слишком мощными, чтобы один человек мог их остановить? Историки спорят об этом до сих пор. Одни говорят, Масалиев был последним шансом сохранить управляемость в республике, и его смещение открыло дорогу хаосу. Другие говорят, Масалиев был пережитком прошлого, и его уход был неизбежен, потому что новое время требовало новых людей. Третьи говорят, неважно, мог ли он что-то изменить, важно, что он остался верен себе. Кто из них прав? Наверное, каждый по-своему. История не знает сослагательного наклонения. Мы не можем вернуться назад и проверить, что было бы, если бы Масалиев поступил иначе. Мы можем только смотреть на то, что было, и делать свои выводы. А было вот что. Человек, который мог бы сохранить власть, богатство и привилегии, если бы согласился предать свои принципы, выбрал потерять все это, но сохранить себя. Человек, который мог бы стать частью системы, которая его предала, выбрал остаться вне этой системы, даже если это означало политическую смерть. Человек, который мог бы мстить своим врагам, выбрал их простить. Человек, который мог бы жаловаться на несправедливость судьбы, выбрал принять ее с достоинством. Это не сказка, это реальная история реального человека, который жил в наше время, в нашей стране, среди нас. И если такой человек существовал, значит, такие люди возможны. Значит, в каждом из нас есть потенциал стать таким человеком. Вопрос только в том, готовы ли мы заплатить ту цену, которую заплатил Масалиев. Готовы ли мы выбрать честь вместо выгоды, принципы вместо успеха, совесть вместо карьеры? Большинство не готовы, но те немногие, кто готовы, они и есть соль земли. Они и есть те, кто не дает миру окончательно скатиться в цинизм и бесчестие. Уважаемые зрители, если вы досмотрели эту трагическую историю до конца, напишите в комментариях, из какого вы города. Нам важно знать, где Абсамата Масалиева еще помнят. И подпишитесь на канал, чтобы не пропустить правду об идолах истории.